Друзья, у меня в гараже давно стоит вот такая стиральная машина Indesit WHEEL 83. Хочу проверить, сколько в ней меди. Давайте посмотрим. Открываем. Ничего себе в ней меди. Оба-на, какая медь. Вот это да. Классная стиральная машина. Суперская стиральная машина. Смотрите, какая чистая. Как хорошо отстиралась медь. Обалдеть. Вот это медь в стиральной машине.